Что ты нашла? Ракушки. А ну что надо сказать? Мы же на море, тут холодно. Привет. А, дамба. А вот и дамба. Потому что море. Ай. Море. А, девочки, такой запах классный. Классно. Ух. О, палочки. А ракушек сколько? А, ракушек сколько, девочки? Смотри, я нашел чечету. Чечету? Да. А что это? Это такая вкусняшка была. Дай мне сюда. Он писить хочет, пусть пописит. Да нет, вода была дальше. Да, воды. Все, привет. Вы куда? Сейчас отлив идет. Ариана, не иди туда, пожалуйста. У тебя сапог нету, Ариана. Так, выйди, сейчас папа увидит. Не надо ничего строить. Девочки, послушайте. Смотрите, я нашел палочку. Вот, я тоже. На карте я еще... А не эту. Я хочу эту палочку поставить. Сейчас будет прилив, надо будет идти на берег. Вода холодная, Ариана? Вода приближается, не видишь? Я специально поставила эти, чтобы посмотреть, если вода приближается. Смотри. Это моя палочка. Была классная вода. Ну, да. Крючочек, палочка. Вы попадете на YouTube. На канал Ариана Милоснова. Так, длинная палка сюда. Давай. Длинная палка, длинная палка. Строим шалаш. Лекция шалаша. Мы будем уже строить еще один. Да, сейчас. А мы уже Собирай. построили первый. Вот эту. Надо еще. Твою голову не буду Надо снимать. еще Так уж и быть. второй, потом третий. Надо что-то закрепить, подожди. Веревка. Ну-ка, ищите веревки, здесь могут быть типа веревок. Смотри, я нашел. Делаешь, Ариан? Салаши делаем. А зачем ты ракушки ставишь? Чтобы было украшение. что, А ты нельзя? будешь здесь жить? Нет, я буду дома жить. Но мы Я там думала, мы тебе делаем домик здесь. Нет. Это салат. Может, да. Может, нет. А где я буду писать? А вон море недалеко.
там можно пописить. Там что-то есть. Дем. И 4, 5. 5 самолетов там. 2, 3, 4. Нет, Луна тоненькая, новая, денежку покажите. 2, 3, Можно я кошелек свой покажу? Нет, денежку покажу, самая крупная, которая есть. Кошелек не надо. Мне только 50 евро. Деньги покажи. Мама, гляди на нас. Ну, Михаил, стой. Всем привет. Миха, ну. Посмотрите, какой у нас шалаш теперь. Шалаш. Дядя Андрей, помаши ручки для ютуба. Какой ютуб? Блоки мои, да? Блоки. Блокеры. Да, блокер. Он мухлюет. Ой, шалашик наш. А давай его потом зажгем. Нет! Исключено. Как классно. Я пойду в море. Я не могу. Слушай, вот скажи, что за человек? Летать боюсь, а плавать нет. Ну, потому что... Не знаю, более приземленная, что ли. Точно надо было назвать канал. Так кто строит шалаш? Вы или дядя Андрей? Блохер. Что ты потерял уже? Телефон? Я оставила дома. Тим, тебе не холодно? Аллилуйя. Еще раз. Выручка вся. А у нас он будет крепкий, а потом или налево, или направо. А без разницы. Куда хочешь, то и смотри. Все, построили Хаякаса. Нет, голый деревяшек. Полость деревья. Всем привет. Уже холодно, давайте. Вон там уже ночь. О, да, Ну ты Геркулес, Андрей. да, привет. Мы построили вот такую Базу. базу, а не базу. Шалаш. Это вообще-то дядя Андрей строил. Ничего так. Ну и вы в блошере. Мы носили палки, нам самое сложное. Да, носили по... Где наш... Мирослава! Иди сюда! Иди сюда! Хватит, Андрей! Хватит! Не то бьешь!